Я спросила, милый, что, Пашка, тебя там... Огонь синий. Что-то падает. Не, ну что-то падает, ну, падает. Дядя Сережа, помахайте. Не, поверьте, Вас она не видно. будет чувствоваться. Я уже спалила себе 2 пары так. Вот Ира, вот папа. Я смотрю. Прикиньте, как всех видно, Че а? А вот Паша, майонез. Только что-то какой-то странный бело-черный. Да это, блин. Вот черный. Черный. Это пробка, потому что была, наверное, просто... Красивый костер, да? Жарко очень. Паша, не забудь велосипед. Так, Паша, ноги убрал от костра, Ну, ты греет быстро что-то. расплавятся, они прямо за секунду плавятся. Что? А Ира ворчит. Но он больше секунды греет. А вот А где кочережка, Пашка? У Ярика. у меня. Ну-ка дай я это поправлю. Давайте кину вам ее вот так. Не вываливай. Все.